Добрый день, дорогие скорпионы, это ваш расклад на август. Сегодня у нас расклад на столе. Хочу, чтобы вы поближе могли рассмотреть карты подольше. И напишите потом в комментариях, какой расклад вам понравится больше. Такой, как будет сегодня, либо же со мной вместе в кадре. Итак, скорпионы, давайте достанем для вас первую карту. Это карта четверка мечей. По четверке мечей вы о чем-то переживаете, что-то вас беспокоит, может быть, даже ночью не можете из-за этого спать. Какие-то мысли, тревога, переживания, что-то вы вот обдумаете. Такая вот тревожная немножко карта. И по этой карте еще совет, что вам нужен отдых, передышка, просто отдохните, за город поедьте, займитесь любимым каким-то делом, ну, в общем, отдохните от работы, от проблем, на свежем воздухе, возможно, побольше бываете. Так, следующая карта для вас. Скорпионы, это карта десятка жезлов. По этой карте что-то заканчивается, какой-то процесс, может быть, какую-то работу вы сдадите, обучение закончите, потому что жезлы огненная стихия, стихия действий. Здесь у вас как будто бы были какие-то задачи, которые вы должны были выполнить, и по этой карте они закончатся в августе, вы что-то сделаете. Может быть, шел какой-то судебный процесс, и он закончится в августе. Может быть, вы продавали квартиру долго, и наконец-то в августе ее продадите. В общем, какой-то вот процесс, который у вас был в августе месяце, он у вас разрешится, закончится, чего-то вы добьетесь. Так, давайте следующую карту. Может быть, вы ремонт делали, он у вас наконец-то закончится. Так, следующая карта для вас. Это карта королева кубков, у нас водная стихия, и по этой карте либо вы, если вы женщина, либо если вы мужчина, рядом с вами будет женщина, которая может вам помочь чем-то, советом, подскажет что-то, поддержит, выслушает, потому что это у нас водная стихия, и эмоциональная такая карта, связана с эмоциями. Может быть, какие-то будут у вас проблемы, переживания, да, и этот человек вам поможет в этой ситуации, в этом случае. Человек, который может поддержать, дать совет. Это также может быть даже врач, если у вас какая-то будет операция, визит к врачу. Это может быть врач, который вам поможет и, скажем так, будет благоприятно к вам настроен. Либо же это может быть психолог, подруга, жена, коллега, либо вы, если вы женщина, то вы будете в роли такой вот поддержки для кого-то. Следующая карта. Это карта пятерка пентаклей. По пятерке пентаклей, смотрите, здесь человек с фонарем идет зимой. Тут и гром, и снег, и молнии. Это карта страха. Пентакли у нас деньги. По этой карте, может быть, будут какие-то финансовые трудности в августе. Есть у вас страх, что вам не хватит денег, страх остаться без денег, страх не получить зарплату, страх не уплатить ипотеку или кредит, страх, что вам не вернут долг. Это финансовая карта страха остаться без денег. Возможно, в августе какие-то финансовые сложности у вас будут, может быть, даже из-за них вы переживаете, и такая карта у вас в раскладе в августе присутствует. Но я напомню, что расклад общий. Так, давайте посмотрим следующую карту для вас, скорпионы, на август. И эта карта. Так, это карта четверка мечей. Смотрите, здесь вы как будто бы, возможно, с семьей, потому что здесь вот женщина, ребенок, мужчина куда-то уезжает. Может быть, вы поедете куда-то на отдых, в отпуск, в командировку, за границу, на море, просто на дачу, куда-то за город. Либо же это какой-то переезд, может быть, из одного места жительства в другое. Вообще уезд в другой город. Может быть, вы от чего-то убегаете, я не знаю, от какой-то ситуации плохой, да, переезжаете куда-то, от проблем каких-то. Но шестерка мечей, знаете, мечи это у нас еще вот воздушная стихия, и это еще может быть в планах, в мыслях. Вы планируете там с семьей поехать на отдых, да, это то, что в голове, мысли вот наши. Еще эта карта показывает именно движение вперед, готовность к действиям, перемены какие-то, возможно, новые берега впереди, да, новые ориентиры, скажем так. Это когда трудности вот позади,
И впереди только мирный период и улучшение в делах. Так что не переживайте насчет денег, все будет хорошо. Трудности позади, впереди благоприятное время для вас. Так, давайте следующую карту посмотрим. Карта сила. Это сила. Старший аркан. Это очень классная карта. Это 100%. Не переживайте, у вас хватит силы, доброты, характера, выдержки, выносливости. Не только физическую силу показывает карта, а карта внутренней силы. У вас хватит силы на все. Справиться со всеми задачами, проблемами, которые в вашей жизни есть, присутствуют. Вы со всем справитесь. Вы очень-очень сильный человек. Так, следующая карта. Еще эта карта, кстати, щедрости, так что вы можете покупать, дарить кому-то какие-то подарки. Следующая карта для вас, скорпионы, это карта тройка пентаклей. Это тоже у нас денежная карта, смотрите, вот красиво как выглядит. Это значит, что у вас будут новые заказы, новые предложения по работе. Вы будете получать заказы и будете делать эту работу. То есть работа у вас будет, не переживайте, все будет хорошо и деньги будут. Может быть, вы учиться куда-то пойдете, что-то новое начнете, да. Но оплата за работу будет стабильна. Это сделки, возможно, какие-то договора или контракты. Так что страх у вас финансовый есть, но не переживайте, работа будет и деньги вы за нее получите. Ой, карты упали. Сейчас. Так, давайте посмотрим следующую карту для вас. Скорпионы на месяц август. И эта карта. Ух! Прям как карта, так и карта падает. Карта восьмерка жезлов самая быстрая карта. У меня прям карта точно так же падает быстро. По восьмерке жезлов это вообще самая быстрая карта в Таро. И это когда все будет происходить максимально быстро. Когда нет времени на отдых, нет времени на подумать, когда нужно брать и делать, работу выполнять, что-то организовывать, куда-то ехать. Это может быть, кстати, какая-то новость или информация, которая к вам будет приходить, может быть, письма, предложения, что-то вот вы будете получать, да, возможно, вы что-то ждали, каких-то предложений, и вам эти предложения начнут поступать по этой карте. Но эта карта еще может быть транспорта, возможно, вы куда-то поедете, но знаете, что расслабиться в августе вам не получится, будет у вас очень много дел, очень много забот, и по восьмерке жезлов все будет происходить очень быстро. Так, давайте посмотрим следующую карту для вас на август, что подскажет Таро. И эта карта умеренность. Карта умеренность, смотрите, какая красивая. Карта баланса еще ее называют. Это тоже старший аркан. Все будет идти своим чередом. Все как должно быть. Очень умеренно. Плавные перемены. Знаете, вот постепенно, спокойно. Когда идет все по плану. Движение в правильном именно направлении. Вот все, что вы делаете, все правильно, все идет так, как запланировано вашей судьбой. Ничего не помешает вашим планам, все будет идти своим чередом. Знаете, вот когда карта башня выпадает, тогда идет крушение плана, внезапные какие-то изменения, перемены, все не так, как запланировали, что-то срывается, не получается. То здесь наоборот по карте умеренности у вас это тоже старший аркан, все будет нормально, ничего не нарушит ваши планы, все будет хорошо. Так, давайте посмотрим следующую карту и последнюю, заключительную для вас, скорпионы, на месяц август. И эта карта. Шестерка жезлов. Вы на коне, вы победитель, у вас триумф, какая бы проблема ни была, о чем бы вы там не переживали, да, может быть, за счет денег, еще за чего-то, вы совсем справитесь. Здесь, смотрите, как будто бы монстр, которого вы победили. Это, то есть, может быть, какая-то ситуация, которую вы решили, проблема, которую вы решили, кризис какой-то, который вы пережили. А когда жизнь налаживается, когда вы побеждаете ту или иную проблему того или иного, я не знаю, конкурента,
карта человека, когда победа в ваших руках, и вы молодец, вы собой гордитесь, и это карта успеха. Это очень классная карта для вас, и в принципе расклад у вас тоже очень хороший, дорогие скорпионы. Посмотрите еще раз и напишите в комментариях, какой расклад вам нравится больше, на столе или со мной в кадре. Я почитаю, мне будет очень интересно. А на этом я буду с вами прощаться. Благодарю вас за внимание. Желаю вам всего самого доброго. Увидимся в новом раскладе на сентябрь. До скорой встречи. Пока-пока.